Здравствуйте, друзья! Я Юрий Примаченко, вы на канале о столярничестве. И сегодня я хочу ответить на один вопрос, который задают мне довольно-таки часто. Можно ли делать бока мебели из цельных щитов, то есть не рамовые? Вы все прекрасно знаете, что я сторонник рамовых конструкций, так как они наименее подвержены усыханию и короблению, но тем не менее в своей практике мы очень часто используем цельные щиты для изготовления многих элементов мебели, в том числе и боков. И ответ на вопрос, который прозвучал в начале ролика, однозначен. Да, можно использовать и нужно использовать. Но дело в том, что при использовании щитов для боков изделий существует множество различных нюансов, то есть необходимы какие-то условия и какое-то соблюдение каких-то норм и правил в зависимости, опять же, от множества условий, как, для чего, куда и почему нужна эта мебель. Так, например, в данной ситуации сплошной большой щит использован для бока шкафа-купе, который идет в нишу, и этих боков фактически видно не будет. И есть еще много разных причин, по которым стоит и нужно использовать цельный щит на бока. Но еще раз повторюсь, есть свои нюансы, и я об этих нюансах сейчас расскажу. И первый из этих нюансов – это игра древесины в зависимости от попадания в различные условия, в том числе уже в готовом изделии. Ведь кто бы, как бы ни говорил, что у него идеальные условия, что он работает с идеально высушенной древесиной, на самом деле это далеко не так. И даже если судить по тем роликам, которые я смотрю на ютубе, то у многих из вас температурный и влажностный режим в мастерской далек от идеала, так как многие, я бы сказал 90% роликов, снятых зимой, показывают людей, которые снимаются в шапках вязаных, в теплых свитерах, иногда даже в фуфайках. Таким образом, согласитесь, что работая с древесиной в мастерской в одних условиях, и после изготовления изделия, это изделие попадает совершенно в другие условия, где оно приходит в определенную равновесную влажность. Но тем не менее, оно, как и молодое вино, продолжает играть это изделие, вернее, продолжает играть щит, из которого сделано это изделие. Итак, переходим к определенным нюансам, которые нужно соблюдать при изготовлении мебели из цельных щитов. Одним из условий изготовления мебели из цельных щитов, и в первую очередь боков, является соблюдение направления волокон. Что это значит? Это значит, что направление волокон боков, донышек верхнего, нижнего должно совпадать. В этом случае древесина играет в одну сторону, и каких-то определенных дисбалансов между деталями изделия не возникает. Мы все прекрасно знаем, что древесина в поперечном сечении усыхает в десятки раз больше, чем в продольном. И поэтому я рекомендую при изготовлении мебели использовать направление следующее: сверху вниз и слева направо. Хотя, конечно же, бывают от этого отступления, но мы не будем останавливаться на этих нюансах. Это всего лишь рекомендации. Следующий момент. Это играет роль то, каким способом вы соединяете между собой детали. Способов этих огромное количество, я остановлюсь только на некоторых из них, но хочу сказать, ребята, исключите из своей практики соединение деталей из массива на конферматы. Это показывает ваш низкий профессиональный уровень. Ну и вообще соединение массива на конфермат – это, грубо говоря, моветон. Поэтому исключите это из своей практики. Никому это не показывайте, потому что не солидно это. Итак, как же можно соединять детали между собой? И первое, что самое простое приходит в голову, это соединение деталей между собой при помощи саморезов или даже гвоздей. И в этом нет ничего страшного, потому что такое соединение применялось и применяется сплошь и рядом. Но обязательно, естественно, с добавкой клея. Но тут есть один определенный нюанс, который
следует учитывать при изготовлении такого изделия, вернее, такого соединения на саморезы. Это то, что игра древесины, как я уже сказал, продолжается очень долго. И металлические крепления, удерживающие изделия, вернее, детали изделия между собой, они, с одной стороны, являются скрепляющим элементом, а с другой стороны, они являются вредителем. И в чем эта вражда заключается, я сейчас вам расскажу. Как я уже сказал, древесина играет поперек волокон. Она сжимается, разжимается. Повышается влажность на улице, древесина разбугает. Жара на улице или мороз, древесина сужается. А металлические крепления, которые вот находятся близко к торцу бока, как правило, они являются тем слабым местом, возле которого рано или поздно может произойти растрескивание древесины. И даже если вы прикрываете, а как правило мы прикрываем каким-то плинтусом или штапиком вот эти места соединения, то все равно рано или поздно из-под них могут появиться трещины, которые будут бросаться в глаза, скажем так. Чтобы этого избежать, не существует, честно говоря, никаких особых способов. Разве что рассверливать отверстие, например, под 3-миллиметровый саморез диаметром 6 мм и осуществлять притяжение только лишь за счет величины шляпки самореза. Я образно так говорю. Таким образом, клей, который будет положен, он сыграет свою роль, а здесь останется воля для определенной игры древесины. Но еще раз повторюсь, это соединение можно применять в тех изделиях, которые вы делаете не очень дорогие, не рассчитываете на их красоту в продолжении 20-30 лет и так далее, и так далее. То есть вот это соединение можно применять, и в этом ничего страшного нет, это все нормально. Следующее соединение, которое можно и стоит применять, это соединение деталей между собой через утолщение. То есть наклеивается утолщение на бок изделия и ставится или донышко, или крышка. Это все промазывается клеем, и здесь происходит соединение на гвозди, шпилечником, саморезами, на шканты, да как угодно. В этом случае видимая часть, то есть бок, не будет подвергаться воздействию металлических креплений, и он в этой части не будет растрескиваться. То есть вот такое соединение вполне себе рабочее, и его можно использовать. Но использовать его можно только в том случае, когда вы планируете добавлять утолщение по всему боку и накладывать на бок какие-то фигурные накладки, кронштейны, пилястры, точености и так далее, и так далее. Кстати, хочу сказать, что на моем канале, вернее на моем сайте yourprime.ru есть статья, и мне кажется, она достаточно неплохо получилась, о способности древесины удерживать металлические крепления. И вот еще хотел вам показать 11-летний шкаф, который свое отслужил, и вот соединение как раз боков, правда бока маленькие, с донышками и нижней рамкой производилось через утолщение. Я надеюсь, вы там видите это утолщение. И хочу сказать, что практически вот год вот эта нижняя часть шкафа стоит у нас здесь на улице, и появилось вот только 2 трещинки, одна на месте склейки, а одна вот там, где попалась сердцевина. Поэтому вот так как видите, вот здесь нет никаких саморезовых гвоздей, поэтому никаких вот трещин в местах саморезов или гвоздей не появилось. Следующее соединение, которое стоит и нужно использовать при соединении древесины, вернее соединении деталей, это шкантовое соединение. В этом случае, соединив детали между собой, мы получаем достаточно прочное соединение,
качественное соединение и соединение, которое будет меньше подвержено растрескиванию, так как шканты также являются древесиной. И они будут играть похожим образом вместе с боком и донышком. Таким образом, соединение на шканты одно из самых, я бы сказал, правильных соединений при изготовлении мебели со сплошными боками. Следующее соединение, это опять же соединение на шканты, вернее на нагеля. То есть можно использовать шканты как нагеля сквозные. Это в том случае применяется, когда вы закрываете каким-нибудь фигурным штапиком или плинтусом. Но не забывайте о том, в одном из своих видео я рассказывал, что нужно немножко надсверливать или утапливать эти нагеля, потому что при высыхании они могут выступить на определенные там доли миллиметра и отодвинуть вот такую планку от самого бока. Поэтому нужно обращать внимание на это. Ничего страшного нет, если вы попробуете соединить детали на ламели. Хотя ламельное соединение самое слабое, на мой взгляд, из всех столярных соединений. Ну и естественно, кто владеет доминошниками, может соединять бока с донышками или верхами, соединять при помощи домино. В этом тоже нет ничего страшного. И это даже приветствуется, это даже правильно, если вы так сделаете. Хочу сказать еще об одном моменте. Это соединение на косой шуруп. Ребята, извините меня, но это соединение для массива использовать можно только лишь как вспомогательное или для небольших изделий. Я думаю, что там, где есть фанера, да, нет вопросов, это соединение хорошо, замечательно. Но если вы работаете с массивом, то соединение само по себе на косой шуруп, на мой взгляд, это не по-столярному. Вот все, что я вам хотел рассказать по поводу изготовления боков из сплошного щита. Еще раз повторюсь, бока из сплошного щита делать можно и нужно, но при этом думать о том, как это изделие поведет себя в дальнейшем и на что вы рассчитываете. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Если вам был интересен этот ролик, поставьте лайк, пишите комментарии и задавайте вопросы. Всего вам доброго. До новых встреч.